Всем доброго времени суток! Вы на канале «Ну что, свяжем?» И я Оля, мой канал об узорах крючком. Я сегодня хочу вам показать очередной интересный оригинальный узорчик. Вот из такой вот пряжи. Пряжа блестящая, смотрите какая. Она не сильно тоненькая, про пряжу расскажу в конце видео. Крючок у меня сегодня, смотрите, будет 3 миллиметра. Вы в свою очередь берете свою пряжу, свой крючок, подбираете под свою плотность вязания. Схемку к сегодняшнему узорчику я прикладываю. Она четкая, красивая, понятная, доступная. Поэтому, кто умеет работать со схемками, работайте самостоятельно. Кто еще пока не умеет работать со схемками, повторяйте за руками, у вас обязательно все получится. Ну что, свяжем? Итак, раппорт сегодняшнего узорчика составляет 8 петелек плюс 1 петелька. Я буду набирать 4 раппорта. Это получается 4 × 8, 32 воздушные петельки, плюс 1 дополнительно 33. Но вы набираете, сколько вам будет необходимо. Итак, вначале все как всегда. Делаем петельку фиксации. При наборе петелек мы данную петельку не считаем. Теперь я набираю 33 воздушные петельки. Поехали. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 и 33. Вот мой будущий образец. Далее с новичками мы сделаем вспомогательный ряд. Опытные мастера могут приступать к узорчику, а с новичками сделаем столбики с накидом, чтобы вы не запутались в воздушных петельках. В столбиках вы точно не запутаетесь. Итак, 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Отсчитываем от крючка 5-ю петельку. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. В 5-ю петельку аккуратненько нырнули, вытянули ниточку и провязываем по 2 петельки, столбик с накидом. Накид. Дальше следующую петельку нырнули, вытянули ниточку и тоже провязали по 2 петельки, столбик с накидом. Ваша задача вот так вот шагать в каждую петельку цепочки, ничего не пропуская, провязывать столбик с накидом, сами себя контролируйте. Количество по итогу столбиков будет ровно столько, сколько вы набрали петелек в цепочку. То есть получается, я набрала 33 воздушные петельки, мне должно получиться 33 столбика с накидом. То есть вообще не сложно, да? Все, и вот так вот аккуратненько провязывайте самостоятельно до конца ряда. Вот эти вот первые 3 петельки, которые самые первые провязали, это имитация столбика с накидом, считаем за столбик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 столбиков я уже провязала. Давайте теперь самостоятельно до конца. Так, у вас получится. Ну и в конце ряда я вас встречу. Договорились? Давайте. Так, смотрите, вот наши столбики готовы. Все ровненько, аккуратненько. Теперь приступаем непосредственно к узорчику. Итак, для начала 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Поворот. Теперь смотрите внимательно. 2 накида. Возвращаемся в наш самый первый столбик. Нырнули, вытянули ниточку и провязываем по 2 петельки. 2, 2, 2. Столбик с 2 накидами. 2 накида. Вернулись опять сюда же. Вытянули ниточку и опять провязываем по 2 петельки. 2, 2, 2. Столбик с 2 накидами. Пока повторяйте, потом поймете принцип узорчика. Дальше 2 воздушные петельки. 1, 2. Теперь смотрите, пропускаем 3 наших столбика. 1, 2, 3 в 4. Нырнули, вытянули ниточку, провязали столбик без накида. Есть. Дальше опять 2 воздушные петельки. 1, 2. Будьте внимательны. 2 накида. Пропускаем 3 столбика. 1, 2, 3 в 4. Нырнули, вытянули ниточку, провязываем по 2 петельки. 2, 2, 2. Столбик с 2 накидами. 2 накида. Сюда же опять вернулись в этот же столбик и сюда же провязываем еще один столбик с 2 накидами по 2 петельки. Точно так же 2 накида 3 раз, сюда же нырнули и опять провязали по 2 петельки, 3 столбик с 2 накидами. 2 накида сюда же 4 столбик с 2 накидами, несложно, да? И 2 накида сюда же 5 столбик с 2 накидами. И у нас с вами в итоге получается вот такой вот интересный высокий веерочек. Здесь получается у нас был как бы, половинка веерочка, да, так назовем. Дальше опять 2 воздушные петельки. 1, 2.
пропускаем 3 столбика. 1, 2, 3, в 4, нырнули, провязали столбик без накида. Поняли? То есть все, дальше будет только повторение. Давайте еще раз. 2 воздушные петельки, 2 накида, 3 столбика пропустили в 4. Провязываем веерочек, состоящий из 5 столбиков с 2 накидами. Первый готов. Теперь второй столбик с 2 накидами. Третий столбик с 2 накидами. Четвертый столбик с 2 накидами. И 5 столбик. Все. Очередной веерочек вот такой высокий готов. Дальше 2 воздушные петельки. 1, 2. Пропускаем 3 столбика. 1, 2, 3. И опять в 4 столбик, столбик без накида. Поняли? Все. И вот так вот шагаете, провязываете веерочки до конца ряда. Не сложно, не сложно. В конце ряда я вас встречу. Давайте, у вас получится. Так, смотрите, вот мы провязали наши веерочки, дошли до конца ряда. Как мы заканчиваем наш ряд? Так же, как и начинали. Итак, вот наш столбик без накида, 2 воздушные петельки, дальше 2 накида, пропускаем 3 столбика, 1, 2, 3, и вот здесь получается имитация нашего столбика, помните, 3 петельки подъема. В третью петельку аккуратненько нырнули, вытянули ниточку и провязываем первый столбик с 2 накидами. 2 накида, сюда же вернулись, опять провязали второй столбик с 2 накидами. 2 накида, сюда же вернулись, провязали третий столбик с 2 накидами, как бы половинка нашего веерочка, как мы и начинали ряд. Все. Дальше воздушная петелька, поворот, и сюда же в верхушку этого же столбика провязываем столбик без накида. Есть. Теперь 4 воздушные петельки. 1, 2, 3, 4. Переключаемся вот на наш столбик без накида предыдущего ряда и в него провязываем столбик без накида. Есть. Вот что получается. Дальше 4 воздушные петельки. 1, 2, 3, 4. Вот наш высокий веерочек. Так, центральный столбик, третий, мы в него провязываем столбик без накида. 4 воздушные петельки. 1, 2, 3, 4. Переключаемся опять на столбик без накида предыдущего ряда и провязываем столбик без накида. То есть мы вот так вот, сами видите, идем, как бы повторяем изгиб предыдущего ряда. Все, и так далее до конца ряда. 4 воздушные петельки и провязываем в третий столбик, вот центральный столбик, столбик без накида. Поняли, да? Все, и вот так вот шагаете до конца ряда. Не сложно, не сложно. Давайте самостоятельно в конце ряда я вас встречу, у вас получится. Так, смотрите, когда провязали практически до конца ряда, как мы заканчиваем наш ряд. Вот наши 4 воздушные петельки. И, смотрите, у нас здесь получается 2 столбика с 2 накидами и 3 петельки подъема. Так вот, в третью петельку подъема аккуратненько ныряем и провязываем столбик без накида. Все, на этом наш ряд закончен. Далее, воздушная петелька, поворот. Сюда же в верхушку этого столбика мы провязываем столбик без накида. Есть. Далее 2 воздушные петельки, 2 накида. Переключаемся вот столбик без накида предыдущего ряда и в него провязываем наш такой же большой высокий веерочек. Получается 5 столбиков с 2 накидами. По 2 петельки провязываем первый столбик, 2 накида сюда же, второй столбик, 2 накида сюда же, третий столбик, 2 накида сюда же, четвертый столбик, 2 накида сюда же, пятый столбик. Вот, получился точно такой же веерочек, как мы провязывали вот в нашем первом ряду узорчика. Дальше 2 воздушные петельки, 1, 2, и там, где у нас был столбик без накида предыдущего ряда, вот он, мы в него точно так же провязываем столбик без накида. То есть, если внимательно посмотреть, так, то мы с вами повторили точь-в-точь вот наш самый первый ряд нашего узорчика, только сместили в шахматном порядке. Все, ничего сложного. Опять 2 воздушные петельки и провязывайте веерочек вот в наш столбик без накида предыдущего ряда.
Все, повторяйте точь-в-точь самый наш первый ряд именно узорчика. Просто смещайте в шахматном порядке. Я вот сейчас быстренько веерочек провяжу. Кому быстро, в настройках ставьте, как вам удобно, скорость. Нажимайте на паузу, так, провязывайте, потом опять пускайте видео дальше. То есть никаких сложностей возникнуть не должно. На дворе 21 век. 2 воздушные петельки и опять переключаемся в столбик без накида предыдущего ряда и в него провязываем столбик без накида. Поняли? Вот, все. Вот такая красота первоначальная получается. Несложно? Я думаю, что нет. Давайте самостоятельно до конца ряда, в конце ряда встречаемся. У вас получится. Давайте. Так, смотрите, какая красота получается у нас. Как мы заканчиваем наш ряд. Вот вы провязали последний веерочек, 2 воздушные петельки. И смотрите, у нас здесь был, получается, столбик без накида в предыдущем ряду. Мы в него нырнули и провязали тоже столбик без накида. Все, на этом наш ряд закончен. Далее, смотрите, необходимо сделать воздушную петельку, поворот. Сюда же, в верхушку этого же столбика, столбик без накида. А теперь провязываем 4 воздушные петельки. 1, 2, 3, 4. И переключаемся вот на центральный наш столбик, третий столбик с 2 накидами, и провязываем столбик без накида. 4 воздушные петельки, 1, 2, 3, 4, и переключаемся на столбик без накида предыдущего ряда. Мы с вами уже так провязывали, помните? После веерочка вот такие же были у нас воздушные петельки, просто по повторению, так скажем, предыдущего, да, вот ряда. То есть мы повторяем ряд с веерочками. Все, поняли, как объяснила? 1, 2, 1, 2. Сместили в шахматном порядке. 4 воздушные петельки и провязали в центральный столбик, столбик без накида. 4 воздушные петельки и опять столбик без накида предыдущего ряда, столбик без накида. Вы так уже вязали, ничего сложного здесь нету. Все, самостоятельно до конца ряда. У вас получится. Давайте. Так, смотрите, красота наша растет. Вот что у нас получается. Как мы заканчиваем наш ряд. Вот мы сделали 4 воздушные петельки. Теперь в столбик без накида предыдущего ряда мы провязываем столбик без накида. Все, ряд наш закончен. Далее 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Поворот. Теперь смотрите, делаем 2 накида. Возвращаемся сюда же, в этот первый столбик, и провязываем столбик с 2 накидами. По 2 петельки. Мы уже умеем. 2 накида. Сюда же вернулись и опять провязали столбик с 2 накидами. Есть. Дальше у нас тут 2 воздушные петельки. 1, 2. Переключаемся вот на столбик без накида предыдущего ряда над нашим веерочком. И провязываем в него столбик без накида. 2 воздушные петельки. И переключаемся вот в столбик без накида предыдущего ряда. И начинаем в него провязывать веерочек, состоящий из 5 столбиков с 2 накидами. То есть вы так уже провязывали в самом первом ряду нашего узорчика. То есть мы с вами вернулись к самому первому ряду. Сам по себе узорчик представляет 2 ряда. Вы уже поняли, да? Сейчас вам покажу. Так, 4 и 5. Все, веерочек наш готов. 2 воздушные петельки. И точно так же переключаемся вот в столбик без накида предыдущего ряда. Смотрите. Вот точно такой же ряд, пол веерочка, а потом веерочек. Мы провязывали в самом первом ряду. Пол веерочка, веерочек. Вот смотрите, мы провязываем веерочек, потом над ним воздушные петельки. Смещаемся в шахматном порядке. Веерочек, воздушные петельки. Получается 1, 2, 3, 4. Да? Вертикальный раппорт узорчика. Потом опять повторяется 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Поняли? То есть сам по себе узорчик 2 ряда, но вертикальный раппорт 4 ряда. Все, несложно. Мы с вами уже все провязали. Давайте увеличим наш образец на несколько рядочков. Посмотрим, что в итоге получится. Получится очень даже симпатично. Все, встречаем через несколько рядочков. У вас получится. Давайте. Так, смотрите, вот я провязала несколько рядочков. Вот что по итогу у меня получается. Узорчик совсем не сложный. Запоминать ничего не нужно, рассчитывать ничего не нужно. Вот такая вот легкая красота получается. Смотрите, как еще блестит, да? Узор сам по себе, конечно, двусторонний, да? То есть с другой стороны то же самое. Но мне кажется, все-таки эта сторона лицевая, столбики более подчеркнуты, что ли. Итак,
Ниточки. Обещала, скажу, что за ниточки у меня. Так, смотрим. Называются они Alize, Angora Gold, Simli. Итак, в моточке 100 грамм, в 100 граммах 500 метров. По составу это 75% акрил, 20% шерсть и 5% металлическая ниточка, за счет которой блестят ниточки. Так, советуют производители: берите крючок от 2 до 4, ну, в зависимости от вашей плотности вязания, от узорчика. Цвет, кому понравился, смотрите, 168. В принципе, на камеру передается такой, как он есть на самом деле. Вы, в свою очередь, берете любую пряжу, все узорчики универсальные. Из разной пряжи один и тот же узорчик выглядит совсем по-разному. Поэтому обязательно пробуйте, вяжите своей рукой, своим крючком, своей плотностью вязания. Давайте замерим. У меня сегодня получается, я набирала 33 воздушные петельки, моя пряжа, мой крючок, моя плотность вязания. Это вот у меня 17,5 сантиметров, 17,2. То есть вы вяжете обязательно своей пряжей, своей рукой, свою плотность вязания. Высчитываете, понятно? И тут получается у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. И первый, получается, ряд с новичками вязали 12. Это у меня выходит, практически 11 сантиметров. Здорово, здорово, легко очень. Опять повторюсь, не нужно ничего сложного запоминать. Узорчик растет очень быстро. И вот такая красота. Надеюсь, сегодняшнее видео вам понравилось. Не забывайте ставить лайки, писать комментарии. Комментарии помогают продвижению моего канала. Заранее спасибо большое. Делитесь с друзьями, с подружками в соцсетях. Сохраняйте себе в плейлисты. И вяжите с удовольствием. Не забывайте нажимать на кнопочку спонсорства. Тоже заранее спасибо большое. Вот такая красота. Ну что ж, всем ровных петелек. Встретимся в новых видео. Пока-пока.